Пока все наслаждаются летом, самые предусмотрительные уже готовятся к зиме. Печь-камин Енисей с плитой 11 киловатт. Тот случай, когда дома будет не только тепло, но и вкусно. Обогрев до 250 метров квадратных. Варочная поверхность, чайник, плов, картошечка. Выбор за вами. Несколько жаропрочных стекол. Можно любоваться огнем вместо телевизора. Современный дизайн впишется в интерьер дома или дачи. Надежность, практичность и уют в одном решении. Сверху на камине также присутствует подача воздуха со всех 3 граней. Масса печи 140 килограмм. Внутри у нас защищает печь шамотный кирпич. Материал расходуется, после чего вытягивается, меняется, и печка служит дальше. По дымоходу у нас выходит 150 диаметр. Он находится как сверху. Также можно снять заглушку сзади, поставить сверху и вывести дымоход сразу же напрямую из дома. Не собирая дымоход через потолок, можно будет уйти через дымоход через стенку. Эта печка у нас модификации с плитой. Также существует Енисей без плиты, без варочной поверхности. И также есть Енисей второго поколения, где будет не шестигранные окончания, а будет мягкие скосы. 3 вида Енисея существуют. Также у печки присутствует зольный ящик, довольно габаритный, со своим поддувалом, чтобы регулировать подачу воздуха в печку. Здесь присутствует область, где могут лежать и ожидать своего поступления в топку дрова. Покупать печь летом – это как покупать арбуз в августе. Вовремя и без лишнего ажиотажа. Не откладывайте покупку к холодам, на первый снег. Магазин «Котелок» согреет ваш дом, чтобы зимой грелись вы, а не цены.